проводится следственное действие, воспроизведение обстановки и обстоятельств события с участием обвиняемого Полищука Игоря Сергеевича по уголовному делу 10.97.55 с целью проверки полученной ранее информации о причастности обвиняемого к совершенному преступлению. Осуществляется видеозапись следственного действия на видеокамеру Samsung. Следственное действие начато. Время по камере. 12.00. Следственное действие проводит следователь следственного отдела Артемовского РО ЛГУ, УМВТ Украины в Луганской области, лейтенант милиции Чернявский. С участием обвиняемого Полищука Игоря Сергеевича, 1988 года рождения, зарегистрированная проживающая по город Луганск, улица Заречная, 17, квартира 63. Проведение следственного действия в качестве понятых привлечены Маслаков Сергей Николаевич, 1989 года рождения, зарегистрированный проживает по адресу город Луганск, поселок Юбилейный, улица Генерала Дидоренко, 7, квартира 3. Решетников Владислав Игоревич, 1990 года рождения, зарегистрированный проживает по адресу город Луганск, поселок Юбилейный, улица Генерала Адидоренко, 17, квартира 16. Также к проведению следственного действия привлечен специалист НИИКЦ Артемовского РО Промогайбенко Кирилл Игоревич. Перед началом проведения следственного действия всем участникам следственного действия разъяснены их права и обязанности. Понятым разъяснены положения статьи 127 УК Украины. Они обязаны подтвердить и удостоверить факт проведения следственного действия. Естественное действие начато от Артемовского РО ЛГУ ВМВД МВД Украины в Луганской области, который расположен по улице Свердловского, 74. Игорь Сергеевич, вы можете пояснить об обстоятельствах, которые произошли с вами 22 февраля 2011 года? 22 февраля 2011 года около 12 часов дня я подошел к входу в парк юбилейный и ожидал своего друга. В течение минут 20 подошел молодой человек, у которого я попросил сигарет, на что он ответил, что он не курит. После этого я со злости оттолкнул плечо. После этого он э, в мою сторону начал сказывать нецензурную брань. После этого я достал нож, нанес удар ему в район живота. После чего выбросил нож и скрылся в э, ближайшие ну, леж, двора. Вы можете показать это на месте совершения преступления? Конечно. Куда нам нужно следовать? Поселок Юбилейный, возле парка вход Юбилейный. В связи с тем, что между Артемовским РО, ЛГУ, МВД Украины в Луганской области и местом совершения преступления значительное расстояние, все участники следственного действия садятся в автомобиль Дел госномер ВВ-3210ВС и следуют на место совершения преступления. Видеосъемка, следственное действие, воспроизведение обстановки и обстоятельств события с участием обвиняемого Полищука Игоря Сергеевича до момента прибытия на место совершения преступления приостанавливается. Время по камере. 12.04. Видеосъемка следственного действия, воспроизведение обстановки и обстоятельств события с участием обвиняемого Полищука Игоря Сергеевича по уголовному делу 10 97, 55 возобновлена время по камере. 12.45. Мы находимся по адресу Город Луганск, поселок Юбилейный, около входа в парк Юбилейный, на пересечении улиц Генерала Дедоренко и Котовского. Обвиняемый, вы можете показать на месте, что конкретно с вами произошло 22 февраля 2011 года? Около 12 часов я подошел сюда, к входу в квартиру и стал ожидать своего друга. Где вы стояли? Стоял здесь. На этом месте. Что происходило далее? Далее подошел молодой человек, ну примерно прошло минут 15-20, подошел молодой человек, у которого я попросил себя Откуда он подошел? Подошел с той стороны, может со двора, может ниже с улицы, но с этой стороны. Вы знакомы с этим человеком? Нет, я его в первый раз вижу. Как он выглядел? Выглядел, ну, среднего телосложения, темные волосы, темно-русые. Так, среднего телосложения, ну, обычный молодой человек, на, примерно лет 22-23, где-то так. Где он стоял? стоял вот здесь на вашем месте. Примерно в этом квадрате. Что происходило далее? Дальше, как сказал, я подошел попросить сигарету, он отказал мне, сказал, что не курит. В злости я подошел к нему и толкнул его в плечо. Вы можете показать, как вы толкнули? Да, конечно. Покажите, пожалуйста, и прошу обратить внимание. Вот я подошел к нему, толкнул. Он делал пару шагов назад и в воде остановился. Он упал? Нет, он остановился, не упал, стоял Что произошло с таким ударом? Далее он, получается, там, как поднял голову ну, и упал, я не знаю. Он начал ржаться в мою сторону, броня. Чего? Я обиделся, достал нож и ударил его в район живота. Откуда вы достали нож? У меня сзади чехол специальный был для ножа. Я туда достал нож и ударил его. Какой рукой вы наносили удар? Левой. Почему вы наносили удар левой рукой? Потому что я левша, делаю левой рукой. Покажите, пожалуйста, как вы наносили удар ножом. Наносил. Понятно, обратите внимание. Вот, в район, Еще раз. Как себя вел потерпевший? Потерпевший, он присел, да, да согнулся, облокотился правой рукой в землю и левой рукой держался в район живота за раз. И начал кричать о помощи. А помогите, эти, там, даже, там больно было, видно, ему нарал и все вместе, непонятно. Как вы видели себя в это время? В это время, ну, у меня был в руках нож, я его выбросил в левую сторону, получается. Куда да. их? Ну вот, в центр этой агрессии. И убежал во дворах. Покажите точно направление, куда вы ходили после совершения преступления. Вот этот город. Я побежал туда и побежал. Обвиняемый. По поводу проведения следственного действия. У вас будут какие-либо заявления, либо замечания? Нет, не будет. Понятно и у вас? Нет. У Нет. вас? Следствие действия окончено. Время по камере. 12.49.